Куртик і ліки. Легенько так, ласкаво скажеш. Кортик і не треба почити, добре? Полізе, щоб не спішили. Один герой є, значить, вона сховалася, другий. Не, от, тут, э... да, хай минуточка, хай буде. Секу... Ну там якась секундочка. Ну не треба, щоб... щоб останній ручить. раз. І котик, і пірник, да, і да. Оце на останньому. І лисичка, і всі. Лисичка ушла, Ліза, лисичка ушла, тоді тільки з'являється біник. Котик є там, остання сама оця. Помандруємо в чарівну країну казок. За моїм палким ходінням, за казковим повелінням, всі, хто поруч посміхається, двері в казку відчиняються, казка, котик та півник. Если иду я за дровами, печку нечем нам топить. В доме ты теперь хозяин, будешь дом насторожить. Ухожу я ненадолго, не скучай, не унывай. Не лезь не злому волку, никому не открывай. Боже, поскорее, страшно дома одному, не вануша. Я нашел никого не открой. что ты без пушки у пушки петушок севец и кот. Баська днем течет фатрушку, Петя песенки поет. Петя петушок отважный. Не боится никого, только оставлять мне страшно Петю дома одного. Мяу-мяу-мяу-мяу, мяу-мяу, мур-мур-мур. Обожаю, обожаю на обед готовить вкус. Вот и, славно, вот и славно, хорошо наш кот поет. И не знает, и не знает, что лиса уже идет. Тук-тук-тук, гостей встречают. Теледом я ваш нашла. Вася, Петя, открывайте. В гости к вам лиса пришла. Что-то я не помню, чтоб тебя я в гости жвал. Как же, как же. Вася к чаю не вчера прийти сказал. Да ведь он ушел недавно и велел не открывать. Вот и ладно, вот и славно. Будем вместе Васю ждать. Петя, Петя, петушок, золотистый репетушок. Да, не в окошко, там тебе горошку. Ой, несет меня лиша, заглянуть и лиша. Так, уже где ты отвечать? Ты день выручай! Вот тебе лиса плутовка, длиннохвостая воровка. Я как лапой болтаю и царапаю. Не, что ж ты мой наказ нарушил? И пока я в лесу друга Васю не послушал и домой пустил лесу. Ну пускай я дом же день, просто выгнал кошка, а она как хватит же шей. Тут, Петя, и оно из тебя пополни слово. Бухи перья полетят, И плутовка блюдом новым Станет почаевать лисица. Не выглядывай в окошко И слезой не говори. В лес пойду, давай, лукошка, Хорошенько дверь запрем. Как лисе тут не слукавить, Нет, доверчивее его, Ох, и страшно мне оставить Петю дома одного. Петя, Петя, петушок, золотистый хребешок. Обычно я не в окошко, дам тебе горошку. Для тебя лисичка принесла пшеничку. На крылечко выходи, на гостинцы погляди. Петя, Петя, петушок, золотистый лебешок, Вы, выгляни в окошко, ну, хоть на немножко. Нет, меня ты не обманешь, по тебя мне кошка сказал, что жалеть меня не станешь, просто еще. Какой нахал, ну, зачем тебя мне кушать, моему ты ми. Петя, ты когда не слушаешь, он не правду говорил. Приходи ко мне в пушку, посмотреть, как мы живем. Гостю тебя ватрушкой, научу пить соловьем. Ой, несет меня лиса, сзади мучейша. Залег шоку, за гору шоку. Вася где-то отвечает, ты сидеть, выучай. Снова ты, лиса, плутовка, длиннохвостая воровка. Вот тебе я отомщу, шкуру я с тебя спущу. Не говорил ли я тебе, к окну не подходи. Не... будь врагом ты сам себе, закрелся и сиди. Не верь лисе, она хитра, ты с ней не говори, и от нее не жди добра. Ну, Петенька, смотри, я собираюсь далеко, в село Петерна. В Держись, хоть это нелегко, подальше от окна. Чтоб скорее дело справить, я, пожалуй, побегу. Одного его оставить я надолго не могу. Петя, Петя, петушок, золотистый ребешок, Выхли масло на головушка, шелково бородушка. Выгляни в окошко, там тебе горошку. Для тебя лисичка принесла пшенички. На крылечко выходи, на гостинце подлети. Петя, Петя, петушок, золотистый гребешок. В гости мы ко мне пойдем, у меня хороший дом, да не без хоромы и амбар огромный, а в амбаре то зерна, что и крыша не видна. Выгляни в окошко, ну хоть на нем Нет, меня ты не обманешь, а я как ты хитра, говоришь того и что, а ты фанчик и шатворок. Я молчу, мой милый Петя, Ах, я жертва клеветы, ты милее всех на свете, и дороже всех не ты. Если б съесть тебя хотела, тебя пугает кот, то давным-давно бы съела, ты живой? Живой! Ну вот, видишь, кот меня порочит, не пускает меня в дом, если выхлен захочешь, знай, я буду за углом. Ой, еще от меня лиша, жадый лучий, ей лиша, человек в шоке, жадный шок, шок. где-то отвечает, ты лучше денег выучай! Ой. Что, не слышит тебя кот? Провела вас ловко, никогда он не придет, отпусти потошка! Ой, несет меня лиша, жады мучеюша, э, За экшок и за где-то отвечай, дюк сиденья выучай. Петя, Петя, выходи, да в корзинку погляди, До краев она полна золотистого зерна. Ох, плутовка утащила, сердце чуяло мое, Петя, ну зачем, друг милый, ты послушался ее? У леса и у да не без хоромы, Знаем, знаем точно мы, что лесах и дома. У нее-то у нее детки однолетки, У нее-то у нее де... просто чудо, детки. Дочку Оленька зовут, а сыночка Тёмой. Не сочите вы за труд, выйдите из дома. Кто тут сладко поет? Кто наш домик валит, пусть он у гости к нам зайдет, песни позабавит. Пригласим его мы к нам вместе отобедать. Я такому гостю дам петушка отведать. Ну-ка, дочка, посмотри, кто там на опушке, и его уговорит песню спеть в избушке. Оп, оп. У лесах и у кумы так да, без хоров. Знаю, знаю точно мы, что в лесах я дома. У нее-то у нее детки однолетки. У нее-то у нее просто чудо детки. Дочку Оленькой зовут, а сыночка Тёмой. Не сочись, вы за труд выйдете из дома. А, как сладко он поет, Как наш домик валит, Пусть он в гости к нам зайдет, Песни позабавит. Где же Оленька? Куда дочка запропала? Тёма, ты сходи туда, я кому сказала? Оп! У леса мы дали без хоромы. Знаем, знаем точно мы, что леса дома. Я от песни без ума Устаю едва ли Ладно уж, пойду сама Вот и я, не ждали? Ах, разбойник, ах, злодей Уже нет на свете Отпусти моих детей Оленьки и темный. Отдавай мне Петю А не то твоих лисят Я не пожалею Эх, обед Мама, я не виноват Ладно, только отпусти Оленьку и Тёму. Эх, обед, прощай, прости, не ногой из дома. Нет, я больше никогда рыжий не поверю, от нее и всегда все же Да, теперь же она к нам придет не скоро. Лучше прежнего с тобой заживем мы петь. Ты, Василий, Ах, герой, лучший друг на свете. Вот в этой сказочке конец, а кто молодец! Ольга Ивникова, Ольга Лизочка Ольга І підготували невеличкий виступ. І у нашім залі хай лунають вірші, а у кожнім серці хай добро іскриться. Зустрічайте наших юних артистів ви оберміном з віршиком «Жовтень». Жовтень, жовтень пензика дістав, лиш все всефу фатпував. Жовтий жовтий клен стоїть явір. Як у вогні різнобавним килимком, і тут білка сіжаком, його яблучка в турбинці, три грибочка ще на спинці, а у білочки горішки і ліщини та три шишки. Наносили вже багато ціла купа в них малята. Щоб комору заховати, будуть зимку ласувати. Савченко з віршиком ведмедик. Гарний сон ведмед, повний кошик копаши. Тут і мене і полунича. Все зараз не поїши. Діду тіхи, киша ноги, а за плянка у вісні венчики там стоїть чи ні. Розчаровано, був вмирово повернувся в хату знов. Мав чаши вже з'їв, бо нічого не знайшов. А, ж, на, ти. А, ти. Я, ти. Олічка добре з вівчиком вимитий годинник. Вимитий годинник. А чому це наш годинник? Ся і іменин запитав у тоні тата. Це тому що я і милом механізм його помила. Пилу там було багато. Ах, помила, зрозуміло. Це звичайно добре діло. Чого ж стрілка йти не хочеть? Милень попала в очі. И остальный участник Саша Поштовник с виршиком осень. Пролетела осень, мистер На свисту до побачення! На все добре, до нових зустрічей! А в ході продовжується розважальна програма. Прошу всіх, будь ласка,